здесь урны для мусора, вот такие того, Чтобы, чтобы крахмал хорошо горел. И они прикрыты. Вы это сможете повторить с Крышкой. Но если мука горит просто, то крахмал красиво-красиво падает, искрится, и скрится это вообще капец. Ломать, а, да, все, Точку, мы, мы, мы идем в другую зону фестиваля, не знаю, что здесь. Здесь опять же мусорочки. Хорошо? Мусорок очень много. А вот чего я пока не видел, это общественных туалетов. Не знаю, может это есть. Пока не. Это какая-то другая часть фестиваля, тоже что-то есть. Сейчас посмотрим, что здесь. Вот стоит женщина женщина не живая. Холодильник с книжками. Если у вас дома есть холодильник, можно взять ее перекрасить и ставить туда книжки. Опять дождь, Смотрите, нам сегодня, нам шоу портит дождь. Дождь очень сильный, у нас лица по дереву. Друзья, следующий концепт, который у нас состоится, это перебор с белыми сливками.

К сожалению, первый день фестиваля проходит под дождем. Может, сейчас он прекратится. Вот девочка похожа на... Вот она. Готеса. У нее платформа высоты. Сколько ты снимешь? Mm -hmm. Какое у тебя впечатление об этом фестивале? Тебе что-то уже понравилось? Mm -hmm. Да, понравилось. Что? Гопчинск, игрушки Гопчинска, нравятся такие милые девочки, девочки-мумии, не знаю, почему-то они все без Бом? одни глаза, один нос, все. А масло ты пробовала арахисовое, которое едят американцы, они просто его обожают. Я не знаю, я, я, я как не, тебе я не это сказал бы, что оно Ты бы так. купил себе арахисовое масло? Я бы лучше купил себе нутелла. Да. Да, мне кажется, оно намного вкуснее. Много его кушать нельзя, конечно, но так Мы попало. были, мы были, проходили в одном павильоне, это нет пока, к сожалению, на видео, там, там продают арахисовое масло. Такой специфический вкус, не знаю, нет. конечно, много вообще не съешь его купил. Да. Там, по-моему, были турецкие сладости, вот их можно было бы купить, но, к сожалению, их дегустировать не давали, да? Нет. 45 гривен, 100 грамм или как там написано, или килограмм, я не смотрел, я видел цены просто. Ну что, дождь вроде прошел или нет, я не могу понять. Разделю... Какая красивая девочка, девочка. Такая молодая. Вроде дальше прошу. Чуть-чуть капает, идем дальше. Здесь для детей развлечения. У нас тут нет ATM. ЭТМ нам переносные да, не ставят. У нас, к сожалению, нет ЛТЕ, как бы мы могли идти снимать на своей поле и сразу выкладывать видео. И я пока не увидел ни одного туалета, не знаю. Где же они, не знаю. Мусорок я вижу. Ну я думаю, наверное, надо носить с собой бутылочку. У вас жарят котлетки. Это гамбургеры, я думаю. Да. Ребята, подходим, не только фотографируем, покупаем. Мы уже накушались. Очень плохо, не так кушали. Да не так кушали. Много вредно. А вот здесь такие лошади, такие штуки, на них можно сидеть удобно. Воняет. Вот это вот такие их гамбургеры, так воняет. Женщина считает, что если она жарит эти котлеты под гамбургерами, то это очень полезная еда. Сейчас покажем очень Сейчас С левой стороны. здесь чтобы там не мороженое. Собачка-лошадь. Вась, твоя мы тоже только что перекусили. Мы ели сосиски, бобы. И очень вкусный сыр. И сыр. Сыр. Сыр плавленный со вкусом чеснока. И зелень. Не обожаю такой сыр. И пили французскую воду. А вот какая-то зона. Тоже всякие бургеры-шмургеры. Очередная зона фудкорта. Фуд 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 Не надо такое кушать, это очень сядно. 25 гривен. Вот цены, цены в гривнах. Цены в гривнах, а название на английском языке непонятно. Да. Все говорят, что их еда самая вкусная, самая хорошая. Если так разобраться, то далеко не так. 15 гривен одна штучка. С по 20 гривен. Не знаю, мне кажется, что она очень маленькая, таким не накушать. Это какой-то очень маленький десерт. тоже такие штучки-трючки.

куча куча еды, но это все фастфуд. Пока что-то такого полезного я не увидел. Осетинские пироги. Осетия, Украина. Люди едят тут по столикам. Да, да. Да. Мне пришлось приобрести Давайте, давайте, налетай давайте. на домашнюю морожку. Домашний идет нас. Об, внимание, чуть обделили сегодня. Ну, да. давай. давай. Ром, сейчас девочки Далее 50-й участник Либо, как же написали здесь, Володя. Да, друзья, объявляется 5-минутная готовность к совсем скоро. А ровно через 5 минут будет начинать премиум шутер, друзья. Вернувшись, мы перестанем. Да, А наверное.

не зажарится. А, сейчас людей попробуем. Далек какой Давай, давай, я. давай, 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 Первый давай, второй давай, Раз, два, три, давай, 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 давай,

3 метра 54 сантиметра. Выходишь, выступили. Спасибо вам, Маша. Да, Максим. Ты... Максим. Максим, первый выстрел. Пристреливающий. Второй. Зачем? Максим Болтур, все, все, Да, да Максим, готов. Раз. Спасибо. Два. Поехали. Самую дальнюю зафиксировал, зафиксировал. Опускаем, чтобы не было искажений по вот геометрии. И это у нас 2.35, друзья, 2.35. Следующий, 5, 6, 20 гривен. 20 гривен, Петр. Петр, да. вы готовы? За, Если готовы готов. Петр, первый, перестрелочный, второй,